Урок номер 19. Если вы ходили сюда все это время, то цель этой школы, чтобы вы могли исполнить свое призвание, чтобы вы могли исполнить то служение, которое Бог доверил или доверяет вам, чтобы вы могли что-то сделать для Господа. И в первом шагу или в первый шаг к этому, мы верим, это восполнить дырки, которые существуют, которые уже есть на сегодняшний день. То есть, если мы свободны, мы можем быть верны в малом, и тогда Бог поставит нас над многими. И наоборот, может быть, Бог уже говорит кому-то конкретно о том, что Он должен делать относительно его жизни. Я имею в виду о том, что наше видение – это миссионерское видение. И мы хотим образовать несколько команд, групп, чтобы начинать ряд церквей по Украине. Было время в прошлом году, когда мы говорили о том, что Бог ложит нам на сердце позаботиться о тех городах, где нет церквей. От 10 тысяч до 100 тысяч населения, где нет церкви по Украине. Мы хотим брать на себя этот вызов. Знаете, мы в Киеве здесь, я подумал о чем-то. Извините, вы знаете, Бог дал нам это видение, это бремя, чтобы заполнить эти дырки, которые есть в нашем государстве. То есть, чтобы перекрыть города, где от 10 тысяч до... есть много таких городов, 50-100 тысяч населения, где вообще нет церкви. Я не смущаюсь, что женщины, пасторы, я знаю, что следующее поколение пасторы, кого Бог будет принимать в этой церкви, будет в основном женщин. И, конечно, мужчин. Женщин. В первую очередь. И это меня не смущает, потому что я не сомневаюсь в их способности больше. Сегодня ввела женщина служение, это молитва. Вы знаете, это лучше, чем большинство мужчин. Пасторы. И поэтому, если я не смущен от того, что Бог будет использовать женщин, то вы сестры не будете смущены также. У меня здесь есть выписка те города, каждой области. Может быть, конечно, пропустил какие-то города там, но в основном здесь от 10 до 100 тысяч, 150 тысяч, где нет церкви. Если мы что-то пропустили, вы можете добавить. Но, в принципе, это тоже не очень мало, я вам скажу. Здесь, наверное, примерно 50 или 100, больше 100, наверное, городов. Еще с другой стороны есть. И это катастрофа. Мы здесь плывем и плаваем по Мазане. Нас так много, 1000 человек в одной церкви. Что нам делать? Что мы здесь делаем-то? Их надо направлять по городам. Тем более города. Не деревни, не села. Если говорить уже о 100-тысячных городах, где нет церкви, что тогда говорить уже о селах и деревья. Поэтому, извините меня, но если вы собираетесь сдавать экзамены здесь, готовьтесь также. Подготовьтесь уехать. Прощаться с нами. На прощание. Не обязательно, я у вас не гону, но просто говорю, что вы можете задумайтесь об этом, короче. Вы имеете шанс думать об этом. Если кто-нибудь едет в город, где нет церкви, мы хотим помочь и поддерживать, и финансировать таких людей, как миссионеров от нашей церкви. Но, конечно, мы никого не посылаем в одиночку. Мы хотим, чтобы это была команда, с кем-то. Киевская, давайте начнем. Житомирская область. Новгород.
Волынский. Может быть, вы знаете, может быть, я буду считать какой-то город, и уже есть церковь. Если уже есть какая-то церковь в этих городах, которые я назову, то прошу вас подсказать мне. Именно полная евангельская церковь, чтобы я мог это вычеркнуть. Мы не хотим сеять там, где уже посеяно. Мы не хотим, повторить какой-то труд. Мы хотим идти там, вообще, где ничего нет. Мы хотим делать как Павел. Мы хотим, мы не хотим, как он сказал, правильно, я забыл цитат сейчас. Мы не хотим, копать, где уже там, Вот, мы не хотим заседать на чужом основании. Мы хотим строить там, где ничего еще не было построено. Поэтому, если вы знаете, где полная евангельская церковь, здесь, вы подскажите, хорошо? Кто-нибудь там может считать хорошо по-русски? Потому что эти города, я смотрю, я могу не справиться. Новоград-Волынский. Житомирская область. Житомирская область. Это города, где мы планируем начинать церковь. Если Бог вам ревновать, а их не спасение. Поэтому я прошу вас, поощряйте ваших братьев и сестер в том, чтобы они помогли в этом деле. И чтобы вы тоже, те, которые еще не имеют служения среди вас, подумали о том, как и куда Бог хочет его послать. Или может быть есть какие-то меньшие города или села, которые я не назвал. Пожалуйста. Но важно, чтобы хотя бы заниматься, хотя бы куда-то ехать. У кого в сердце уже есть куда-то поехать? Да, куда? Ага. Барутска, да? Хорошо. Кто еще? Куда? Днепропетровская область. Хорошо, спасибо. Вы имеете партнера? С кем ехать? Начните молиться, чтобы не ехать одной. Вы с кем хотите ехать? Да. Есть экзаменационные вопросы. Я даю вам 2 недели на то, чтобы отвечать на эти вопросы. Это в конце месяца. Нужно быть ответ. В конце мая. Напишите вопросы, пожалуйста. Да, дома отвечать. Если вы перепишите конспект, все равно я буду знать. Читайте конспект и своими откровениями, пониманиями отвечать. Напишите, пожалуйста, с объяснениями, что необходимо человеку Божьему или человек, который хочет быть использован Богом. Что необходимо? Какой должен быть человек, который хочет быть использован Богом? Минимум 5 пунктов. Вопрос Б, 1Б. Объясните важность подготовки к служению. Объясните, пожалуйста, важность подготовки к служению. Почему нужно подготовиться к служению? 1А, 1Б. Второй вопрос. Знайте Божье оружие. Как это относится к тебе? Знай, что ты Божье оружие. Что это значит для тебя? Как это относится к тебе? Третий вопрос. Что такое лидер? Кто такой лидер? Или что такое лидер? Кто такой лидер? Кто он такой? Или что значит быть лидером? Какие должны быть правильные мотивы лидера?
Четвертый или следующий вопрос, короче. Какие должны быть правильные мотивы лидера? Следующий вопрос. Дайте 6 определений. Дайте 6 определений или сущности лидера. 6 определений или сущности лидера. Вы знаете, как отвечать на эти вопросы, да? Вы берете тетрадь и вы даете ответ подряд. Следующий вопрос. Как тебе, как лидеру, подготавливать или подготовить лидеров? Каким образом, или как ты, как лидер, должен подготовить лидеров, других лидеров? Как это делать тебе? Вы объясните все, как это делать. Следующий вопрос. Как ты избираешь или как тебе избирать своих соработников? Каким образом вам, тебе избирать соработников? Следующий вопрос. Как тебе тренировать своих соработников? Каким образом ты тренируешь своих соработников? Следующий вопрос. Каким образом вам или тебе соработать со своими соработниками? Или каким образом тебе не просто не сотрудничать, работать с ними, да, сработаться или сработать, да. Как лучше? Сработаться. Каким образом тебе работать, короче, работать или сработаться? Да, так и называется урок, который он... Как тебе работать с работниками. Была такая тема. Посмотрите, как было. После тренирования лидеров или соработников была тема такая. Как работать со своими лидерами или соработниками. Так? Не нашли? У вас нет конспектов? Это была последняя тема перед тем, как мы начинаем. Как тебе работать со своими соработниками? Вопрос тоже можно так формировать. Как тебе работать со своими соработниками? Следующий вопрос. У каждого человека есть потенциальный лидер, потенциалы. Докажи это. У каждого есть скрытые потенциалы. Докажи, что это так. Почему мы так говорим? Докажи скрытые потенциалы. Докажите. С помощью или с чего, как он говорит, с помощью чего вам развивать или развивать свои потенциалы, как практически, с помощью каких практических шагов вам развивать свои скрытые потенциалы. С помощью каких практических
шагов вам развивать свои лидерские потенциалы. С помощью чего? Сколько вопросов? 11. 11, да? Хорошо. Можно второй вопрос, где я говорю первый А и Б, можно один поставить. Пускай будет все 12 вопросов. То есть, где я сказал 1-2, пускай это будет 12 вопросов. Короче, получается 12 вопросов. Вместо А, Б, пускай будет так. Единица. Получается 12 вопросов до конца месяца. Последняя суббота мы соберем их. Последняя пятница. Тяжело? А? Нет. Аминь. У пасторей еще будет одни вопросы, но попозже. Сегодня мы начнем и продолжим, как развивать свой лидерский потенциал. Последний раз у нас был какой пункт, какая тема? Будь, чтобы тебе могли доверять, как мы это говорим. Благонадежный, да? Вы помните, последний раз какая тема была? А? Как? Будь обязательным человеком. Будь надежным. Или не здесь, не так? Будь человеком слова. Будь надежным человеком. Будь человеком слова. Это было последнее, да? Здесь было тоже. Я только повторяю на лидерской. На лидерской было повторение. Здесь сначала было. Когда это было, когда мы были с Иисусом Навином вместе. А мы с силой Божьей. Если вас не было, вы проиграли. Была эта тема на лидерской, на миссионерской. Следующее. Это 5-й пункт было, да? Теперь 6-й пункт, короче. 6-й пункт. Как вам развивать свои скрытые потенциалы? Братья и сестры, у вас есть потенциалы в вашей жизни, о которых вы даже не мечтали, вы даже не думали, что есть. Может быть, вы всегда чувствовали, что где-то я могу делать больше. Но как мне делать, чтобы скрыть это? Чтобы действительно начать делать больше? Что мне делать? Как мне это наружу реализовать и вообще веровать это наружу? Чтобы это было видно, чтобы это было действительно, чтобы это было реально что-то. Как мне сработаться сам? Как мне закопать или выкопать? Выкопать того, что у меня наружу. Я даже не знаю, что это вообще у меня наружу. Тем более выкопать. Поэтому мы говорим о тех вещей, с помощью чего, практические шаги, с помощью чего вам раскрыть свой скрытый потенциал. И, конечно, 6-й пункт сегодня, 6-й шаг, или с помощью чего вам развивать или развить свой лидерский потенциал, это способно, будь, то есть никто никогда не становится лидером или никто никогда не станет великим человеком, выдающейся личностью, если он не сможет или не умеет мобилизировать людей. Мобилизовать, да? Мобилизовать людей. Так, что я еще говорю, как это назвать теперь? Да, работай над собой, или работай над тем, чтобы уметь мобилизовать тех людей,
который под тобою. Развивай в себе эту способность мобилизовать людей. Вы знаете, мир рушится благодаря этой недостатке. То есть мало кто умеет сделать так, чтобы люди, чтобы все сработало вокруг них. Мало кто может организовать людей вокруг них и возле них так сильно и так сплощенно, чтобы все начали делать то, что им надо делать. Чтобы все сработало. Мало кто это может делать. Но люди, которые готовы и хотят куда-то идти в этом мире. Люди, которые готовы и хотят подняться на лестнице славы. Но и никто еще не поднялся на эту лестницу. И чтобы он не умел мобилизовать людей. Я не верю, что был хоть один человек, который стал большим, или великим, или выдающимся, и не умел руководить, вести и мобилизовать людей. Не бывает успеха без мобилизации. Не бывает успеха без сплощенности. Не бывает успеха без способности вести людей за собой. Вообще не бывает лидера без способности вести людей за собой. Ты не может быть все время такой спокойный, хороший, добрый дядя. Добрый дядя, они бывают в сказках. Если есть конкретный, реальный добрый дядя, он останется внизу. Он не великий дядя. Великие люди, большие люди, они не добрые дяденьки. Для кого-то они добрые дяди, но для других они жесткие дяди, я вам скажу. То есть ты не можешь быть спокойным или каким-то меланхоликом, и который вообще не хочет никого обижать, и думать, что ты куда-то пойдешь или куда-то поднимешься. Потому что мобилизирование людей, это требует иногда давления, иногда это требует толкания, или толчка. Иногда это требует, просто, как это называется? Розга. Да, иногда это требует розга. Иногда это просто требует, не просто мобилизовать людей. Потому что среди людей есть овцы, и среди них есть, кто знает, козлы. И я вам скажу, чаще всего ты встречаешься с козлами. И чтобы сделать их послушными, и овцами, и чтобы сделать их, идти в одно направление с тобой, тебе нужно будет столкнуться с кем-то. Это приходится. Но, братья и сестры, если ты не хочешь обижать никого, если ты не хочешь, никого огорчать, иди домой вовремя. Брось попытки отличаться вообще. Поэтому соберись прямо сейчас и прими решение для себя, что нет, я хочу стать кем-то в жизни. А для того, чтобы я стал кем-то в жизни, я должен применять все способности, которые у меня есть. Я должен иметь достаточную мудрость и организованности, чтобы организовать людей, с кем мне придется работать. Или кого Бог мне поручает. Или те, которые надо мной. Или подо мной, извините. Вы понимаете меня? Братья и сестры, это серьезно. Если ты не будешь работать над тем, чтобы мобилизовать людей вообще из ничего, иногда тебе придется именно идти в мир, ты один был, находить людей, и не просто находить их, но находить их и собрать их вместе, и работать с ними так, чтобы они сработались,
И чтобы выполнить эту цель, которую ты поставишь перед ними. Вы знаете, есть разные способы мобилизации. Но это в попытке, если у тебя есть эта решительность, если у тебя есть это стремление, это поиск, ты знаешь, что тебе надо быть таким, Бог будет открывать вам разные пути, как мобилизовать людей. Иногда Бог тебе скажет, тебе нужно мобилизовать их через слово, через сильное слово, через проповедь, учение в жизни каждого. И открывая им глаза этим способом, таким образом. Иногда тебе надо будет мобилизовать их через любовь, практическую любовь. Иногда тебе надо будет мобилизовать их через, через практика, через, практические вещи, ты показываешь им делать. Иногда тебе надо будет мобилизовать их через личные примеры твои. Иногда тебе надо будет мобилизовать их через просто, через погонка, или как мы говорим. Погонять их, погонка. Через вот таким образом. То есть способы, есть разные способы, как тебе придется мобилизовать людей. Но слушай, если тебе стоит делать какую-нибудь работу вообще, не только для Бога, но вообще для себя. Если ты хочешь иметь успех в любом работе, ты хочешь иметь 100%, а тебе 80% успех. И чтобы люди выполняли то, что ты говоришь, и чтобы любая задача, которую вы ставите перед собой, были выполнены. Слушай, тебе придется забить о том, или что ты хочешь, чтобы все думали хорошо о тебе. Тебе придется повесить твою требовательность к людям. Тебе придется знать четко, что ты хочешь от людей, куда ты хочешь, чтобы они шли. Тебе приходится быть четким и конкретным в определении цели. И тебе придется быть таким же требовательным, чтобы они шли. Не так, как они хотят идти, не так, куда им хочется идти, но как ты требуешь и видишь это как лидер, чтобы они шли. Слушай, когда ты начинаешь развивать в себе такую твердость, такую целенаправленность, и когда ты мыслишь постоянно о том, что ты хочешь, чтобы эти люди были организованы, чтобы они шли в направлении, Бог возбуждает что-то в тебе. Естественные потенциалы, которые Господь вложил в тебе, раскрываются. Ты начинаешь обнаруживать, что ты можешь добить больше успеха. А я вам говорю, что любой генерал, который может мобилизовать армию, добьется или добиться великие результаты. Вы слушаете меня? Если любой офицер, любой генерал может хорошо мобилизовать людей, он добьется великих результатов. Но посмотрите на любого генерала, не важно сколько у него погонов, не важно сколько у него лишние достижения. Вы знаете, что есть некоторые генералы или офицеры, которые сами в себе неплохие войны, солдаты или войны, они сами по себе могут хорошо воевать. Но если у них нет способности организовать и мобилизовать солдатов, это будет такой случай, как один поле. И он сам, какой бы у него не было звездов, какой бы у него не было погонов, он очень быстро поймет, что один поле не воин. Он быстро поймет, что он вообще не то. Любой генерал, не важно какие его чины, который не умеет организовать и мобилизовать людей, он больше одного дня не выживет на поле. Ты не для конкурентов, конкуренции, ты не для выживания. И в духовном мире то же самое. Если ты лидер, или ты одаренный помазанник, и ты не умеешь возле себя служить и окружать людей и сделать их, чтобы они работали, слушай меня, ты не видишь жизнь наверху. Ты не останешься там надолго. Какие бы у тебя ни были помазания, какие бы у тебя ни были
одаренности, какие бы у тебя ни были помазанные слова, ты не останешься просто там надолго. Другие люди обгонят тебя быстро. Слушай, и как пастор, я могу вам это сказать. Слушайте, братья. Я хочу вам сказать, что если ты хочешь иметь растущую церковь, 50% зависит от того, что я говорю. Способность мобилизовать своих людей. 50% зависит от этого. Успеха. Потому что как пастыря, помазание приведет людей в церковь. Помазание слова и вообще помазание, исцеление, чудеса и так далее. Но только мобилизация сделает их служителей. Только мобилизация сделает из них толпы, приходящие слышат только в ученика. Только мобилизация сделает их лидерами. Только мобилизация, способность сработать с ними, мобилизовать их, выполнить ту силу и ведение, которое Бог тебе дал. Так что, если ты лидер домашней группы, ты никогда не разделишься. Ты никогда не пойдешь далеко. Если ты не сможешь каждого члена мобилизовать, это значит сделать его работать способным. Сделать его функционирующим, действующим личностью. Помоги ему, найди разные выходы, разные подходы. И не важно, какие подходы, сделай так, чтобы он работал. Люди, которые в офисе, они меня не знают, как вы меня знаете. Люди, секретариат, водители и так далее, вы меня знаете как хороший, добрый пастор. В офисе я отличаюсь чуть-чуть. Да, я отличаюсь во многом. Я больше жесткий там. Потому что без этого у меня ничего не срабатывает. Я скажу, делайте это сегодня, никто не делает. Делайте это сегодня, никто не делает. Слышай! В следующий раз, чтобы было сделано все. То есть, тебе это надо, дорогой. Просто тебе это необходимо. Любая фирма развалится без мобилизации. Любой бизнес рушится без нее. Брат, сестра, слушай, организуй себя и научись организовать людей, которые возле тебя. Мобилизация – это не просто организовать людей, это значит организовать их на выполнение поставленной задачи. На какой-то цель, по какой-то цели, видение. Хорошо, конечно, когда ты следуешь только. Есть некоторые, которые только следуют. Когда ты только ученик. Но слушай, ты не будешь следовать всю жизнь. Однажды тебе придется встать во голове. Однажды тебе придется, вести кого-то. И прими решение, что ты сработаешь с людьми. Вы думаете, я не знаю, как вы оцениваете то, что я говорю. Вы думаете, это важно для вас? Я думаю, это очень важно. Но это то, что дал успех Иисусу. Он был один человек. И он пришел, и вроде бы, что такое один человек? И благодаря его способности мобилизовать людей, он служил всего лишь 3 года. О, вау! Какая уровень эффективности? Он служил всего лишь 3 года. И за 3 года он мог организовать своих людей так сильно, что они понесли эту весть по всему миру. Но он вложил что-то в них. Он организовал их так сильно. Он научил их евангелизации. Он сделал их сработающими. Он видел их падение, он поднимал их. Он видел их несостоятельности, он укрепил их. Но он сделал их работающими. Тебе надо идти по его стопам. Я и ты должны идти по его стопам. Я и ты должны быть как Иисус. Я и ты должны иметь группу людей, которые сработают, которые выполнят любое задание. Слушай, царь Давид был образцом, руководителя царства.
On bil Abraham pastora. David bil pastor home. Et on emel sasva. On rukavadi sasva Israela. Me toje. Rukavadi tele sasva. Me pastaria Isusa. Slušaj. Now, David, on bil slabim našale. On bežal od Saula, ili od Saula bežal. No, kakve ta ljudi papali k njemu, on mog mobilizovat tađen. Ljudi kavo me be dumali što вообще iz njih ničivo prigodного nizija делать. Negodni ljudi. On mog sobrat negodnih izdelat ih velikimi ljudmi. Они стали великими воинами Давида. С ними, с их помощью, он покорял все царства вокруг. Потому что он умел работать с ними, сделать их сплошенную команду, из них сплошенную команду и вести их в определенную цель. И это было мощное государство. Слушай, твое служение будет мощно, если ты сможешь организовать людей, кого Бог тебе дает. Твое служение не упадет. Она будет целенаправлена. Она будет эффективная. Все будут знать, что они делают. И они захотят все будут выполнять цель. Братья, я работал над собой в этом направлении. У меня что-то получается, у меня что-то не получается. Но у меня проблема еще в этом направлении. У меня самому еще проблема. Я не скрываюсь об этом. Я работаю над этим. Потому что работать с людьми, это требует, слушай, это требует всего себя. Это иногда годами надо это делать. Но Иисус мог это делать в течение 3 лет, слушай. И люди, которые потом пошли дальше, они наступили в мир, они не отошли от Него, они не отрекались от Него. Они не потеряли силу, когда Иисус ушел. Они укреплялись. У нас есть проблема. У меня есть проблема. Я стараюсь, но мы хотим иметь больше результатов, как у Иисуса. Иисус имел эффективность, большая мобилизация людей. В том, чтобы они сработали. И мы хотим быть как Он. Мы хотим быть как Он. Он наш мастер. Он наш учитель. Поэтому, брат и сестра, просто у тебя нет выхода, куда двигаться без организации и мобилизации людей. Научись собрать людей едино и фокусировать их в одну цель. Научись построить под ними структуры. Ставь им задачи, что им делать конкретно. Покажи им, как делать. Куда идти и как идти, и какой цель остановиться. Вот что значит быть эффективным лидером в таком случае. И эти люди будут верны тебе потом, потому что они убедятся в том, что если бы не ты, они бы не добились то, что они добились. Они бы не дошли, куда они дошли. Есть некоторые ученики, которые гордые потом. Она говорит, я сам делал. Но они будут внутри себя знать, что если бы не ты, если бы ты их не поправлял вовремя, если бы их не гнал вовремя, если бы их не бил вовремя, если бы их не поправлял вовремя, они бы не дошли, куда они дошли. И поэтому в этом, это включает в себя тоже способность вложить в людях твою дисциплину. Как мы говорили в прошлый раз, это включает тоже эту степень тоже, вложив в них дисциплину. И вы знаете, у Давида и у его великих мужей было чувство команды. Чувство команды. Чувство команды – это свойство, которое должно быть в каждом лидере. Твои люди должны иметь чувство команды. Когда ты даешь команду, они должны что-то делать. И они должны чувствовать себя все в одной команде с тобой. Вокруг видения, сплошены вокруг мужа Божьего, сплошены вокруг лидера, сплошены вокруг
и становится командой. Хорошо, быстренько, давайте пойдем в следующий шаг. 7. Слушайте, братья, кто занимался мобилизацией людей, организацией людей возле себя? И если я найду такого человека, вы обнаружите человека, который сделал толчок вперед, любом деле. Посмотрите в свою жизнь. Когда только вы начнете, вы заметите, что когда вы начали по-настоящему срабатываться с людьми, и действительно мобилизовать людей, и сделать их человеком, и вести вперед, что когда вы начали это делать, вы стали кем-то. Вы выделялись. Вы сделали толчок вперед. Это тоже естественные издержки. Естественные следствия, которые идет за способностью мобилизоваться. Слушайте, если ты как лидер можешь мобилизовать людей твоей команды, слушай, тебе не придется думать или переживать о твоей репутации, о славе, что ты поднимешься, о том, что ты поднимешься ли ты, или о твоей репутации, о твоей славе, о твоем росте, о твоем прогрессе. У тебя будет автоматический прогресс. Потому что люди, которые вокруг тебя, они будут срабатываться, они будут выполнять задачи, они будут, исполнять видение. Поэтому ты будешь автоматически великим, хорошим. Ты будешь автоматически большим. Ты будешь автоматически выдающимся. Потому что ты просто мог организовать, кого Бог тебе дал. Поэтому, когда мы начали церковь, я не сделал евангелизацию, крусейд большую. В начале нашей церкви Бог мне дал мудрость. Я не знал того, что я знаю сейчас. Я не знал про эту принципу. Но просто послушался Духу Святому. И это был принцип, который Бог дал нам. Это была мудрость, которую Бог дал нам. То есть, Бог просто сказал, в основном люди делают евангелизацию, но ты не спеши делать евангелизацию. Просто собери от 7 до 10 человек, 14 человек. Просто собери вместе, сплошай их вокруг себя, учи их, передай им то, что у тебя есть. И делай из них такими людьми, которые могут из малейшего твоего слова делать то, что ты просто говоришь. Просто, которые будут послушны, которые смогут идти дальше и притягивать других. И первое время, до того, как наша церковь началась, я не бросался начинать церковь, мы остановились. Я 3 раза в неделю, по 3 часа, без перерыва, учил людей с 6 до 9 вечера, иногда до 10, зимой, понедельник, среда, субботу, по-моему. У нас не было церкви. Но 3 дня в неделю, 3 часа учения, без перерыва, без прославления. Только в конце мы начали делать какое-то маленькое прославление. Только учение. 3 раза в неделю. Это сделало, формировало какую-то команду. И это было достаточно, чтобы начать церковь. У тебя будет такая, не просто, маленькая команда людей, где все люди дерутся между собой, и где нету чувства команды, где нету единства, где нету цели, любви и так далее. Но в том-то и дело. Мобилизовать их, значит, сделать их такими, которые они пригодны для той работы, которую они должны были сделать. Слушайте, братья, я не верю, что кто-то из нас должны потерпеть поражение. Только если ты выберешь это. Я абсолютно уверен, что если мы все начнем жить и экспериментировать и привести на практику все то, что мы учимся здесь, невозможно, чтобы мы были в поражении. Невозможно, чтобы не было у нас успеха в жизни или в служении. Невозможно, чтобы ты был на одном уровне. Только если ты только слышишь и не применяешь это практически в своей жизни. Потому что это они есть, вещи, которые необходимы любому человеку, который уже поняется. И никто не перешагнул, еще никто не перешагнул эти принципы. Все жили под ним.
Problema между теми, которые отличались, и те, которые потерпели поражение, заключается в том, насколько скрупулезно, или как мы говорим, скрупулезным являлся той или другой лидер. Насколько ты до малейшей детали исполнял эти принципы в своей жизни или нет. И я хочу, чтобы вы были достаточно скрупулезным, чтобы брать эти слова и исполнять их до последней запятой. И чтобы просто практиковать их в своей жизни. Чтобы просто сделать это образом жизни. Я сам, который читаю это вам, иногда я иду к этим конспектам, я вспоминаю эти учения. И я говорю, как мне улучшиться в этом направлении, как мне сработаться в этом направлении, как мне работать над собой еще вперед. Я продолжал работать над собой, я не говорю, что я уже приехал. Но это мне помогает по мере того, насколько у меня получается жить, потому что я учу эти вещи, насколько у меня получается успех. Поэтому этот год в нашей церкви объявлено, для меня это год на первом месте дисциплины лидеров. Если мне удастся, слушайте, если мне удастся понять уровень наших лидеров, если мне удастся сделать то, что я говорю сейчас, то, что я пытаюсь сделать, донести это до наших координаторов, до наших лидеров домашней группы. И если они сделали только то, что я говорю, будут дисциплинированным, я вам говорю, что с 99-й годовщины у нас должно быть 10 тысяч человек. Если мы будем достаточно дисциплинированы. Но если честно, я боюсь, что наши люди далеки от этого. Но если бы все наши лидеры ходили бы на эти по пятницам, я бы был уверен, что они все исполнят, они все закончат. Но у них все есть возможность. И у меня тоже нет возможности со всеми встречаться так часто, как хотелось бы. Если бы мне больше времени провести со всеми и достаточно мобилизовать их, я думаю, что мы бы получили больше результатов. Но все равно я не сдаюсь. Я еще хочу верить, что мы добьемся этого цели. И поймите, 10 тысяч это не наша цель. Наша цель на самом деле, если честно, которую мы хотим иметь, как мы растем каждый год, мы хотим иметь 5 тысяч в следующем году. Но просто я знаю, если нам положить или сработаться в области дисциплины, организации, мобилизации, если действительно мы сможем справиться в этом, я имею в виду, что наша эффективность будет намного больше, чем мы ожидаем. Если мы ожидаем 5, мы получим 10. Вы понимаете, что я имею в виду? И если вы лидеры в церкви, в нашей или в другой здесь, почему бы себя не бросать этот вызов? Что я сделал свою команду мобилизированную. Мы сделаем свою команду сработающую. Мы сделаем, мы будем машиной, действительно, огромной машиной, которая будет эффективно работать. Вы знаете, как это огорчается, когда машина или аппаратура ломается, когда подводит? То же самое иногда мы делаем в духовном мире. Мы не срабатываемся. Это как аппаратура, которая отказалась за последнюю минуту работать. Но давайте сделаем нашу аппаратуру. Машина общая, такая огромная, которая сработается, которая всегда не подводит. Аминь. Мобилизация, способность мобилизовать своих людей тебе поможет в этом. Вы знаете, я говорю это и делаю особое ударение на это сейчас, потому что я знаю, как большинство из вас, присутствующих здесь, думают. Большинство из нас здесь, мы думаем, что я сделаю то, что от меня зависит. Мы думаем больше как исполнители, не как лидеры. Но я хочу, чтобы, даже если ты исполнитель сегодня, чтобы ты уже начал думать как лидер. Потому что ты не останешься исполнителем всю жизнь. Ты станешь лидером однажды. Поэтому я хочу, чтобы вы воспринимали это как вызов себе. Что нет, я буду иметь свое видение. Нет, я буду сам собирать людей возле себя. Нет, я делаю что-то. Я состоюсь.
Не просто буду следовать или буду принимать приказы, но я сам буду инициатором чего-то. Я создам что-то. Я подниму кого-то. И возьму в свое вооружение, о чем мы говорили сегодня, мобилизации. У нас нет способности, оно есть. Потому что великие люди не рождаются великими. Они становятся. Стань одним из них. Ты можешь. Каждый из нас может. Но давайте примем эти качества и вложим их в действие в себе, в других. Так, 7. С помощью чего мы можем раскрыть свои скрытые потенциалы. 7. Нет, то, что я говорил 7 уже, я знал, что я говорил 7, но я продолжал то, что я не начал. Я продолжал 6. Теперь 7 на самом деле. Я говорил 7 10 минут назад, но я просто я хотел начать, но я не мог уйти с того. Вы знаете. Теперь я только что начал начать на самом деле. 7. То, что 7 очень важно, я вам скажу. Притчи 18-19. Давайте откроем. Притчи 18-19. Не то. 15, извините. 18-15. Сердце разумного приобретает знание, и ухо мудрых ищет знание. Сердце разумного приобретает знание, и ухо мудрых ищет знание. Теперь 19 стих. Озлобившийся брат неприступнее крепкого города, и ссоры подобны запорам замка. Это значит, если ты обидишь брата, тяжелее тебе будет, чем когда, если ты хочешь взять целый город. Потому что обиденный брат хуже, чем целую страну, которая идет против тебя. Потому что вред, который может делать тебе ближнего, вся страна не сделает против тебя. Потому что твой ближний смерть не идет как только от ближнего. Хорошо. Поэтому Иисуса могли поймать. Я хочу говорить о мудрости взаимоотношениях. Мудрость взаимоотношениях. Если ты хочешь добиться что-то в жизни, важно, брат и сестра, нам разбираться и понимать, что нам нужно иметь мудрость в наших взаимоотношениях с разными людьми. Разными людьми тебе нужно, чтобы Бог тебе дал мудрость в разных остановках. Недавно, неделю или 2 назад, я с какими-то гостями, вы знаете, вы представляете себе, я попал на вечеринку, где люди все курят шампанский, и они мне дают шампанский пить. Я говорю, что вы не знаете, что я пастор? Они говорят, это же не водка, это шампанский. Тост делать. То есть, я сам себе не верю. Но это даже не самое страшное. Самое страшное в том, что я взял с собой еще одного пастора и его жену. Я думал, что они думают обо мне сейчас. Я думал, Боже, Господь, помоги мне им разъяснить, что мудрость главное. Где-то написано, мудрость главное, важнее. Где-то. Мудрость главное. Wisdom is a principal thing. Вот, короче, почему мне надо было попасть в такую
общение или вечеринку, или кафе, где все люди курят, и мне предлагают кафе, это шампанское, потому что мне нужно было попасть туда. Мне нужно было попасть к их сердцам и к душам. Мне нужно было посеять что-то в них. Мне нужно было влиять на них. Мне нужно было молиться там. Это не выглядит как место молитвы. Они были упорны, чтобы пить в моем присутствии, и даже мне предлагают, я тоже проявлял достаточно упорности. И, как это называется? Нет, не стойкости, а грубость, как бы, нет. Наглости, да. Они были достаточно наглыми, чтобы пить и развращаться. И я тоже был достаточно наглым, чтобы им приложить молиться. Вы поняли, что я имею в виду? Но надо сначала иметь мудрость, чтобы попасть туда. Чтобы затем быть достаточно наглым и привести их к молитве. То есть, короче, нам всем нужно будет мудрость в наших взаимоотношениях с людьми. Нужна, конечно, одна мудрость, теми, которые внутри, и нужна тоже другая мудрость, чтобы знать, как относиться к теми, которые с внешними. Нужна мудрость, чтобы знать, как обратиться с братом. И нужна также мудрость, чтобы знать, как обратиться с ним братом, чужим человеком. Даже Библия говорит нам о том, что будьте осторожны, как вы поступаете с внешними, потому что не у всех есть вера. Не у всех есть вера. И многие из ваших мероприятий и предприятий в жизни состоятся или потерпят урон в зависимости от того, как вы сможете себя вести в данном или той или иной ситуации. Вы знаете, Бог открывает всем возможность. Бог предоставляет всем нам возможность что-то делать, что-то иметь, что-то добиться. Но мы можем либо воспользоваться этой возможностью, либо зарубить возможность, либо заблокировать, или либо просто остановить, либо помешать самому себе. И это все, то, что решает, это наша мудрость, способность мудростью реагировать, поступать, относиться к той или иной мере. Братья и сестры, у вас были больше возможностей в жизни, чем вы думали. Очень часто мы думаем, Бог мне не дает возможность. У меня нет возможности. Вы знаете, у тебя и у меня были больше возможностей, чем мы думали. Но проблема наша была в том, что у нас не было часто достаточно мудрости, чтобы сохранить эти возможности. И чтобы тем более воспользоваться ими. Поэтому, когда ты попадаешь в любую ситуацию в жизни, разумнее не спешить поступать как христианин, как шаблон, я не имею в виду как христианин. Всегда будь христианином везде, всегда поступать как христианин, но не спеши поступать как принято везде. Бог может тебе дать другую мудрость, то или иной мере. То есть Бог может тебе подсказать делать что-то по-другому. То есть важно, чтобы быть действительно успешным, быть водимым Духом Святым или иметь мудрости в отношениях с людьми, разными людьми, по-разному. Иногда не нужно говорить, иногда нужно молчать. Иногда нужно раскрыться всем. Иногда нужно от кого-то удержаться. У меня эта проблема есть. Я чересчур открыть иногда. Я работаю над собой, моя жена мне помогает. Моя проблема в том, что я не знаю разницу между братом и врагом. Если честно,
Я люблю их обоих одинаково. И поэтому я часто не думаю о том, что они думают. Я думаю о том, как я думаю ко всем. И это не совсем мудрость. Мудрость различает. Мудрость знает разницу. И знает, что говорить, когда и что не нужно говорить. Я не знаю, иногда женщины, сестры очень разбирают в этом. Мудрость. Мудрость в общениях. Мудрость со внешними. Давайте будем говорить больше сейчас об отношениях с братьями. В твоих отношениях и общениях с братьями у тебя нету, это самое главное наши отношения. Со внешними нам нужна мудрость. Но с братьями важно, чтобы ты тоже имел достаточно мудрость, чтобы не поступать с братьями, как люди в миру поступают друг с другом. Знаете, мы все вышли из мира. И мы привыкли поступать эгоистично, если честно. Все рожденные эгоисты. Но когда мы приходим к Богу с братьями и большинство людьми, нам нужно поступать как христианин. Особенно с братьями. Очень важно, чтобы мы были все secure. What do you call that? Чтобы мы были безопасны, чтобы мы были, как это? Чтобы мы были спокойны в наших отношениях с другими, чтобы мы не боялись. Ну, вы знаете, есть чтобы мы не боялись в своих взаимоотношениях с другими людьми, даже с неверующими. Чтобы мы имели застрахованные, как бы, безопасные взаимоотношения с друг другом. Ну, небезопасные, Я не знаю, как это по-русски. Говорите по-русски. Как? Доверительные, да. Доверительные отношения с людьми. Просто иметь правильную совесть. Когда ты общаешься с людьми, самая главная мудрость. Это я говорю, что имей мудрость, но это не значит, что быть лукавым. Давайте будем иметь доверительные отношения с людьми. То есть, желай людям хорошо. И верь Богу, что они тоже желают тебе. То есть, может быть не так, но не думай, не подозревай их, что обязательно они желают тебе что-то плохо. Особенно в отношениях братьев. Вы слушайте меня, имейте доверительные отношения друг с другом. Братья и сестры, ты не пойдешь больше, ты не поднимешься выше твоей любви к другим, твоей любви. А там, то сердце, где нету доверительных отношений, братьям особенно, или к другим, нету любви там. Это факт. Это факт. Очень часто нет доверительных отношений между женом и женой. Там, я тебе скажу, любовь давно уничтожена. Любовь давно как это называется? Горло перерезано, когда вы курицу так делаете, или корова. Когда так делают. Здесь есть такой, когда нож убивал курицу вот так, сдохла. Курица сдохла. Но если у тебя нет доверительных отношений в семье, значит, эта любовь давно дохла. Или дохнула. Сдохла. Да, умерла, понятно, но... Сдохла. Вы знаете? Вы слушаете? Доверительные отношения. Будь в безопасности в этом направлении. Будь твои отношения с другими. Слушай,
не все равно, что ты, как плохо ты думаешь обо мне. Я все равно буду думать хорошо. И я больше того буду верить, что ты думаешь хорошо. Хотя ты думаешь плохо. Буду все равно верить, что ты думаешь хорошо. Это доверительное отношение. Но, ты скажи, но все равно же некоторые думают плохо. Все равно они помешают зло в отношении ко мне, к тебе. Тогда Бог с ними разберется. Но если, допустим, это неверующий, тут нам нужно иметь мудрость. Если я вижу, что он помышляет зло обо мне, это не значит, что я не должен помышлять добро о нем. Я помышляю добро о нем, но я ему не раскрываю все. Я ему не говорю, я ему, человек, который хочет меня зажечь, я не обливаю себя бензином перед ним. Потому что тогда ему очень легко удастся меня зажечь. По-быстрому, да, будет. Поэтому я должен иметь мудрость, чтобы не обливать себя бензином с печкой в руке. Перед тем человеком, который хочет меня зажечь. Но с братьями не переживай вообще. Плохо думают обо мне. Вы знаете, очень часто есть такие люди, которые думают, я не знаю, как мне поступить. Я не знаю, мне это сказать или нет. Я не знаю, мне так себя вести или нет. Вы знаете, почему они так говорят и сомневаются? Потому что они говорят, я не знаю, что люди подумают. Или я не знаю, как люди среагируют. Я не знаю, как они скажут, или как они меня поймут, или не поймут. Если вы сможете освободиться от таких переживаний, вы будете прогрессивным человеком. Потому что тогда вы повержены не общественному мнению, а любви, вы руководимы любовью. Не важно, как ты подумаешь обо мне или нет. Самое главное, чтобы я был искренним и честным в моих изображениях, в моих высказываниях и в моих отношениях. И это губит многих братьев и сестер. Они не знают границы между плодами духа и делами плоти. Но на самом деле, когда ты не высказываешь твое мнение, как оно есть, когда это значит, ты не искренен, ты не ходишь в любви, ты не упражняешься в духе, но в плоде Духа Святого. Ты уже перегибался в дела плоти. Перегнулся в дела плоти. Ты перегнулся в дела плоти. Скрытость. Безопасность, опасение. Это уже все дела плоти. Ты не должен быть среди братьями и быть в опасении. Вы знаете, эти все вещи, маленькие вещи, которые нас дергают назад, это как невидимая рука, которая тебя тянет назад. Ты хочешь идти вперед, вроде бы я должен идти вперед, но эти невидимые вещи, ты даже не замечаешь их, но они тебя будут дергать назад. И потому что ты не доверяешь, недоверительно относишься к кому-то, точно таким же образом тебе недоверительно относится. Я вам задам вопрос, чтобы подтвердить это. Сколько из вас лучше, сколько из вас, я задам вам такой вопрос. Вы скажете, кого вы больше любите? Человека, который всегда высказывает все то, что он думает, даже когда он обижается, и сразу все высказывает. Или человека, который никогда не узнает, что он думает. А тебе, и какого вы больше любите? Первого. Он все скажет, он все говорит, он все высказывает, он не может удерживать. Но может быть он порой, более эмоциональный, и более обижает тебя, и более тебя огорчает, но ты все равно знаешь, что он такой. Он искренний, он настоящий. Слушай, Бог любит настоящих. Бог любит настоящих. Именно поэтому некоторые люди из нас, потому что мы не можем быть настоящими, мы не можем подняться наверху.
Este ja окружен людьми, есть два вида людей, которые окружают меня. Одни, которые хотят всегда меня угождать, и благодаря из-за этого они мне не говорят все, что они думают, потому что они хотят меня угодить. И некоторые, которые меня больше всех обижают каждый раз, но говорят, что они думают, я больше доверяю второго, чем первого. И если мне нужно передать им работу или доверять кому-то что-то из двух, я буду доверять этому второму, который всегда все высказывает. Потому что я знаю его, я знаю, кто он. Потому что Бог говорит, что даже Бог с лукавым поступает лукавым, а с искренним поступает искренним. Поэтому, если ты христианин, будь христианином, если даже Богу придется раскрыть твое сердце наружу так, как одежда, и снутри наружу, пускай будет видно то, что было видно наружу, что было видно внутри. Это лучше. Это в наших отношениях с братьями. И даже с неверующими иногда, но с братьями это очень важно. Второе, то, что я бы хотел заметить, кроме доверительных отношений, твоих отношений с людьми, важно, чтобы ты был, я уже это говорил, я не буду останавливаться на этом, но я говорил это сейчас, просто быть открытым, предельным открытым. Научись открытым тестом, высказывай свое мнение, то, как оно есть. Кто хочет, чтобы люди с ними поступали открытыми? Кто желает, чтобы когда люди с тобой относятся, чтобы они были открытыми? Тогда ты посей открытость. Ты будешь открытым, предельно открытым с людьми. Тогда ты получишь это обратно. Вы слушаете меня? Будь открытым в своих отношениях с людьми. Особенно если ты женат или замужем. Это очень важно. Помоги нас, Господь. Помоги нам. Следующее. Будь ответственным в своих отношениях с людьми. Это есть мудрость. Но кто-то скажет, что значит быть открытым? Это не мудро. Я имею в виду с братьями, будь открытым. Даже если они тебя поставят, они пожнут это. Это не твоя проблема. Это мудрость. Пускай накопляется горящие уголки на их голове. Это мудрость. Также твои отношения с братьями, особенно, будь ответственным. Не ответственным, я это сказал. Мы уже это говорили. Acceptability. Но воспринимай, научись воспринимать людей, как они есть. То есть некоторые, вы знаете, почти у всех это такое бывает. Есть разные люди, допустим, в классе или в аудитории. Есть те, которые ты воспринимаешь, и есть те, которые ты не воспринимаешь. Вы понимаете, что я имею в виду? Есть просто некоторые люди, которые неприятно, не воспринимают таких людей. Слушайте, это тоже младенчество. Это незрелость. Когда мы незрели, мы не воспринимаем Божьего творения. Но когда мы зрели в любви, нам не тяжело любить всех и воспринимать все одинаково. Вы понимаете меня? Поэтому, братья и сестры, это мудрость в отношениях, когда ты умение воспринимать всех. Чаще всего в твоем служении, поймите, братья, чаще всего в твоем служении людей, кого ты не воспринимал первый раз, становятся опорами тебе на будущее. Людей, кого ты раньше или на первый взгляд не воспринимаешь или не воспринимал, эти люди становятся тебе опорой. Если ты научишь терпеть их и воспринимать их, они станут тебе правыми руками, правой рукой. То есть
терпи их, работай с ними, работай над ними. Постарайся просто принять их, как они есть. Может быть, они несовершенны, я не спорю с этим. Но есть другая сторона этого медаля. Если кто-то несовершенный, с кем ты общаешься, другая сторона этого медаля заключается в том, что и ты несовершенный. Вы знаете, когда вы можете думать об этом, и понять, и понимать об этом, это вам тогда будет намного легче воспринимать других несовершенных. Но какая разница? Они несовершенны, но и вы тоже несовершенны. Поэтому это мудрость взаимоотношений. Почему это мудрость? Потому что если я смогу воспринимать даже противоположных мне людей, то тогда люди смогут меня воспринять без лукавства. И даже если будут такие, которые меня все равно не будут воспринимать, Бог мне даст нужные, чтобы они меня воспринимали. Именно те, которые смогут влиять на мою судьбу и на мое призвание, чтобы именно эти восприняли меня. Потому что я сеял это, воспринимал людей, которые бы никто не воспринимал. Это не значит, что я принимаю все их гадости, и все их грехи, и все их, я работаю над их грехами, над их недостатками, но я их просто как личность говорю, что я воспринимаю. Вы понимаете меня сейчас? Я могу указать на их неправильные действия, на их грехи, на их недостатки, но я показываю им тем временем, что я их люблю все равно. Я их воспринимаю. Вы понимаете меня сейчас? Я думал, это мудрость взаимоотношений, чтобы воспринимать других людей. Конечно, это значит терпимость тоже, взаимоотношения. Следующее, это то, что я сейчас сказал, то есть мудрость, взаимоотношения обозначает быть терпимым, иметь терпение, терпимость, нетерпение, иметь терпимость к другим людям, чужим мнениям и просто чужим людям. Это все входит в эту мудрость восприятия, взаимоотношения с людьми. Почему это все полезно нам будет? Это не мораль, я считаю. Но если тебе удастся развивать эти все качества внутри себя, ты обнаружишь, что они тебе когда-то помогут. Вы знаете, есть люди, которые когда-то мне хотелось по плоти помолиться, чтобы Господь убрал их или вообще уничтожил их. Потом они начали мне помогать. Я думал, что они дьявол раньше, маленький. Поэтому терпимость крайне важна. Поэтому сказали, что была статья вчера или позавчера, Критская ведомость опять. Позавчера, да. Поэтому я смотрю этого парня. Я думаю о нем, я говорю, если честно, по плоти, хотел бы, Господь, казни его. Но я просто думал, слава Богу за него. Господь, я знаю, что все равно ты покажешь ему его славу. Потому что я не знаю, что Бог сделает с него завтра. Кто его знает, может быть, его Саула, а Саула Бог сделает Павла. Поэтому я не хочу спешить, бросать на него камень и суд. Хотя иногда очень быстро это делать. Поэтому это полезно нам иметь терпимость. Даже тем, которые нас не воспринимают. Даже тем, которые нас ненавидят. Евангелие от Иоанна 4. Я не хочу читать эту всю главу. Вы помните историю Иисуса с этой самарянкой? Я вам скажу, Иисусу надо было терпимость там. Женщина, которая вообще почти как
Публичная женщина. У нее была 5 или 6. 5 мужей. И еще жила с кем-то, который вообще не является мужем. Это значит любовник. Она жила с любовником. И это не муж. Это интересно. И для Иисуса, Иисус, который такой, на такой степени святой, хотелось бы подумать, что он вообще не захочет вообще ничего иметь с ней. Терпеть ее вообще, чтобы подальше. А Иисус мог терпеть ее. И потому что, благодаря тому, что Иисус мог ее терпеть и взять, она через эту негодную женщину весь город пришел к Богу. Потому что она пошла, свидетельствовала, по ее свидетельствам люди пришли, а потом сказали, что мы пришли к Иисусу по твоему свидетельству, но мы сами увидели его и убедились и уверовали. То есть терпимость иногда может помочь вам, чем вы думаете. Это хорошее качество для христианина, для служителя. Вы знаете, я вам скажу, братья и сестры, если ты пастор, большинство людей, кого Бог приведет к тебе в церковь, они не те, кого ты захочешь сам. Ты будешь молиться за одни, Бог приведет вообще противоположных. Господь, хорошо, пускай они будут последние, да? Я все равно жду те, кого ты пришлешь. Нет, я не приведу те, кого ты думаешь. Те, о ком ты думаешь, вот именно эти. Если ты не будешь развивать в себе тогда терпимости, восприятие других, ты потеряешь те, через кого Бог хочет построить церковь. Ты потеряешь те, через кого Бог хочет тебя понять, и твое служение будет на колени. Эти есть качества, которые мы говорим, нужны нам, чтобы развивать свои потенциалы. Если мы сможем это все иметь и применять в своей жизни, мы добьемся большего, чем мы можем добиться без них. Давайте станем, будем молиться. Открой свой конспект, посмотри, какие качества мы смотрели сегодня. Мы говорили сегодня о том, что будь хорош, мобилизирование людей, мобилизация людей. Без мобилизации ты не добьешься ничего серьезного в Божьем призвании. Поэтому давайте поговорим с Богом, что Господь, помоги мне сработаться с людьми. Научи меня, Господь, мобилизовать людей. Помоги мне, Господь, в этом. Помоги мне, Иисус. Научи меня, Господь, чтобы я мог мобилизовать людей, поднимать людей, с кого ты мне дал. К этой определенной силе, которую ты призываешь нас, чтобы могла добить и осуществлять то призвание, ту задачу, то задание, которое ты мне даешь. Способно мобилизовать людей вокруг себя, вокруг силы, мудрость в отношениях, терпение в отношениях. Поговори с Богом. Открой твой конспект. Господь, я хочу это. Это должно быть в моей жизни. Это должно быть в моей жизни. Это должно быть в моем служении. Я хочу быть развит в этом. Помоги мне, Господь. Мы молимся. Мы лидеры, они мобилизируют людей. Посмотри на твое служение сейчас. Мобилизованы люди, которые возле тебя сейчас. Это зависит от тебя, не от кого-то другого. Прими решение помочь мобилизовать этих людей. Прими решение собраться и сработаться. Попроси, чтобы Бог помог тебе. Который не может мобилизовать людей, который не может мобилизовать солдатов, он потерпит поражение на войне. Молись, чтобы Бог дал тебе способность развивать правильные взаимоотношения. Правильные взаимоотношения с людьми, открытость взаимоотношения, доверчивое отношение.
терпимость, взаимоотношения. Господь, мы благодарим Тебя за это учение. Мы благодарим Тебя за то, что Ты наполняешь нас после каждых этих учений мудростью Твоей, за то, что Ты даешь нам понимание различать одно от другого. Мы благодарим Тебя, Господь, за все, что Ты делаешь для нас сегодня, подготавливая нас к большому служению. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты поднимаешь нас лидеров, которые смогут повести за собой тысячи тысяч людей. Мы благодарны Тебе, Господь, за то, что здесь мы сегодня создаем ту команду, которая поведет за собой спасение всей Украины. Спасибо Тебе, Господь! Спасибо Тебе, Господь! Мы благодарны Тебе, Господь, и мы верим, что Слово Твое, которое вселяется в нас обильно, оно, Господь, пустит свои корни и даст свои плоды во имя Иисуса Христа. Аминь!